Я впевнена, що як, там, хтось писав засобів -за масової інформації, що він пішов зі зброєю, то це я не вірю, це, це неправда. Це наклеп, бо він не міг якийсь зі зброєю на людину. Наскільки я знаю, з засобів масової інформації та з те, що мені розповідали товариші, то він просто поїхав. Там, до друга, просто, просто подивитися чи на... дізнатися, що там відбувається насправді, але він не йшов зброї, він не йшов воювати. 아, 이거주 아... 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 Мама, Я очень любим, мы тебя помним. Сердце небесный. Извините, больше не могу говорить. не умирают, герои не умирают, герои не умирают, герои не умирают, Он собирался, а когда я спросила, почему его не будет, потому что у меня предупредил, он говорит, меня завтра не будет, я буду послезавтра. Он сказал, что ему нужно съездить в Харьков, это единственное. Он был патриотичный, но сказать, что этот человек был фанатик, я этого не скажу. Это не так. Во всяком случае, когда у нас были сессии, мы встречались, никаких лозунгов Юра никогда не выдвигал. Ни экстремистских, ни, на, ни, ни на националистических. Никаких. Абсолютно адекватный молодой человек. Если он приходил на занятия, это я говорю ответственно, никогда он не высказывал, фанатично а, свои политические взгляды. Да, он поддерживал Майдан, мы это все знали, но извините, больше половины Украины его поддерживала, и я его поддерживала, сочувствующая Майдану. Вот. Но чтобы Юра агитировал, призывал, нет, кого не